А там на небе тоже Новый год. А там на небе тоже света. И ангел поедает мандарины, и там облака в снежинках, красота, и январю, декабрь дышит в спину. А в Новый год за праздничным столом они здоровья нам всегда желают. Им радостно за нас, что мы живем. Они о нас частенько вспоминают. То птичкой в окошко постучат, то дверью скрипнут дома по привычке. Нас напугать, конечно, не хотят, но к нашим душам есть у них отмычки. Они же видят, как ночей грустил, смахнув слезу, уткнувшись в одеяло. А нам покой, а нам покой души необходим. Хоть больно от того, что их не стало. Когда часы пробьют 12 раз, и мы свои желания загадаем, родные наши в небе пьют за нас напиток, о котором мы не знаем. Безалкогольный, вкусный для души. Там пахнет мандаринами повсюду. Им вечно в наших душах жить и жить, как нам в их душах. Это ли не чудо? Там Бог снежинки счастьем заправлял и слал на землю к нам по просьбе близких, и по бокалам радость разливал своим жильцам и их родным по списку. Я верю, что никто не одинок. Там светятся сердца, а не витрины. И ангел, подуставший за денек, разносит нашим близким мандарины.